Борис, я э, без преувеличения могу сказать, что Ваша книга «Открытый дневник» и то, что Вы пишете на Фейсбуке, э, меняет э, наше представление о месте, из которого Вы пишете. Не только, я имею в виду Одесса, а историческое место. Э, мы по-другому понимаем, в каком мы пространстве находимся между Данте и теми кругами Ада, которые Вы часто упоминаете в этой книге. И я хочу спросить только что на презентации Вашей книги, вы защищали Майдан, вы говорили о том, что именно он э, скосував эти драконские законы, да, и э, как вы видите, с одной стороны, у вас большой опыт видения Киева из Одессы и вообще и, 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 вне ненаходимость, да, о которой Бахтин говорил, с другой стороны, вот в эти драматические годы, каким вам видятся перемены Киева и какие пожелания Киева вы могли бы сделать? Ну, Киев, в принципе, начал меняться уже достаточно давно. В Киеве много довольно хорошего новостроя. Отстроены какие-то здания вроде Михайловского уже давно, Златоверхового монастыря, пусть это новодел, да. Отстроен Успенский собор, Киева печерской лавры. То есть Киев, в общем-то, приобретает какое-то иное лицо, чуть-чуть более упорядоченное, может быть. Э -э, я очень зеленый, ваше любимый мною город, Я, тебе не Киев А я в Киеве не только, ведь бываю как... Э -э просто посетитель города. Я ведь тут и работаю преподаю, более или менее да, регулярно, психология. преподаю психологию в киевском институте современной психологии и психотерапии, и в общем и целом поездки в Киев одни из самых приятных для меня, в том числе на фестиваль Киевские лавры, и вот замечательная это оказалась поездка благодаря этой презентации, которая очень растрогало меня. Вы также э, очень важный свидетель в широком мире о том, что происходит в Украине. Это касается и Нью-Йорка, и немецкоязычного мира. И недавно в Голландии вышла вышла ваша книга. Э, мы Часто отмечаем на Фейсбуке вот забанили новых людей и так далее, но мы гораздо меньше говорим о тех новых дружбах, которые это драматическое время вызвало, спровоцировало и, и новых кругах солидарности, которые открылись. Ну и в конце концов и наше сотрудничество, Конечно, оно в этом это самом контексте. Частично этой солидарности, несомненно, несомненно количество друзей не меньше, чем Количество врагов, которые мы нажили. Но дело даже не в количестве, а в качестве: потому что качество тех друзей, которые мы приобрели, ну, оно значительно выше по чисто человеческим свойствам, да, по интеллекту по умению чувствовать сердцем, чем те, с кем, как правило, уже были разорваны, на самом деле, эмоциональные связи и сохранялась какая-то инерция дружбы. Да. То есть, конечно, очень печально, когда теряешь окончательно друга, но, с другой стороны, кто знает, может быть, все еще переменится. А вот, думаю, новых своих друзей я уже не потеряю. На разных языках говорят: друг познается в беде. Friend in need is friend indeed. И действительно, это э, быть может действительно наступает э, по ту сторону многих драм и трагедий время новой солидарности для нас внутри страны и нашей страны в мире. И э, быть может книги играет свою какую-то скромную роль в этом. Я на это искренне надеюсь. Да, новая солидарность, несомненно, возникла, и я ежедневно вижу ее примеры. Так, так сказать, для меня очень важны встречи с моими коллегами украиноязычными писателями и поэтами которыми отношения были еще 10 лет назад чуть-чуть отстраненными да сегодня мы очень хорошо чувствуем друг друга переводим друг друга стараемся как-то поддержать ну Прім'яру, я доволі давно знаю Юрія Андруховича, да, і обычно наше общение було такое, Я з ним говорю по-русски, он со мною по-українськи, і ми друг другу розуміємо, да, і все горазд, але ось у відені. Коли я був там так сказати, на книжному форумі книжковому, да, я підійшов до нього і розпочав з ним розмовляти українською мовою, а він мені відповідав по російською мовою. Да. І ось ця рокіровка, да, вона е, досить символічна, вона шляхетна, да, і теж я можу сказати навіть про Вінчука, який теж заговорив зі мною російською мовою, чого не було. Тобто ми зараз знаємо, що немовний конфлікт він є перша того, що робиться. А те, що говориться на мові, можна говорити українською мовою, антиукраїнський ганебний текст, а можна на руському мові захищати честь і достоинство. Я знаю добре, що вас перекладає Сергій Жадан і Кіяновський Готується ваше видання у Львові. Я сподіваюся, що ми скоро знову побачимось на Львівському книжковому форумі. Але тут в Києві і у Києва є своя відповідальність, угу. і читаючи вашу книгу, я подумав, що Одна з е, дуже важливих різ цієї відповідальності міст Київ, це щоб кожне місто відчувало, що краще в ньому, буде плекатись і йому не буде нав'язуватись mm -hmm. ззовні щось, що є для нього неприродним. Mm -hmm. Наскільки вам кажеться, в Одесі є шанс, щоб почувствували і возникло просто нове. ресурсы симпатии, что ли, взаимные? Я могу сказать, что эти ресурсы, они уже возникли, возникли, правда, в молодом больше поколении, да, поколении 20-30-40-летних моих бывших студентов, и бывших, и настоящих, то есть я познакомился с членами студенческих различных кружков, движений, волонтерское движение в Одессе очень развито, и я должен сказать, что ведь волонтерское движение – это основа громадянского суспильства, так, гражданского общества, и появление волонтерских организаций я всячески приветствую. Когда-то, много лет назад, мы тоже основывали волонтерские организации, которые как-то очень быстро выдохлись, да, то есть они были в каком-то вакууме. Сегодня мы видим совершенно другую ситуацию. Да. И открытый дневник, и это и знание этой книги, это во многом тоже волонтерский проект. Ну Просто, конечно, это чисто лет. волонтерский проект. И с моей стороны, и с вашей стороны. Никто не может на этом разбогатеть, да. Но тем не менее, по-видимому, я испытывал все время потребность это писать. Я понимаю, что у. Любови и Людмилы Улицкой возникло желание, чтобы это было напечатано, да, и потом да. и у нас, так сказать, книга появилась, и это для меня очень важно. Хотя все, что в ней есть, уже было как-то сказано, может быть, прочитано, но в переплете как книга, она приобретает, по-моему, все-таки несколько иное качество и иные функции. Несомненно. Я понимаю, насколько уязвима ситуация человека слова и поэта в нынешнем мире, и понимаю, что книжка не может защитить двери вашей квартиры в Одессе от динамита, так, так же, как и деревянные щиты на улицах Киева, но я также понимаю, что вы лучше других показываете, как вот эти уязвимые, хрупкие вещи на самом деле выражают что-то намного более значимое и сильное в ваших текстах о кинозисе. Я надеюсь, я надеюсь, что это так. И, в общем-то, я бы сказал, четко, что все, что я пишу, я пишу искренне и без оглядки. И даже когда мне говорят друзья или близкие, зачем ты это делаешь, я говорю, что я не боялся в советское время. Почему я должен? Тогда я был молод, тогда у меня, казалось, были какие-то перспективы, и, в общем-то, мне действительно что-то угрожало более или менее серьезно. Почему сегодня, живя в относительно все-таки свободной стране, демократической стране, где никто никого пока не преследует да, и не видно за высказывание, если только это, конечно, не высказывание грубо сепаратистское. Хотя, Ради Бога, Фейсбук полон сепаратистских материалов, никто и не думает никого даже вызывать по этому поводу на допросы. То есть мы живем все-таки в демократическом открытом обществе. И я очень ценю это общество именно потому, что да, пускай человек считает, что да, что, ну, скажем, Одесса, то не и Украина, да, но он все считает, он об этом пишет. С ним многие соглашаются. Но пока не происходит каких-то стычек, да, пусть Пусть он говорит, пусть он высказывает свое мнение в рамках, конечно, существующих приличий, да и законов, да. Точно так же, каким мы действуем в рамках законов, правда? Да, да. Я э, действительно искренне надеюсь, что резонанс определенная эта книга будет вызывать у широкой сети наших волонтеров, в каком-то смысле, среди них она может стать культовой книгой, но и среди людей не столь отважных, но ценящих слово, может произойти эта встреча. Поэтому огромная вам благодарность э, за ваше доверие, за ваше внимание. И я бы сказал, за то, что вы не судите строго Киев и киевлян. Ну, да. разумеется, да. И я надеюсь, что мы будем сотрудничать и впредь, да, по крайней мере, я очень рад этому сотрудничеству и этой книге. Спасибо. Спасибо. Я думаю, что и Укрлайф ТВ, и дух элитора будут снова и снова приглашать вас и возвращаться к вашему творчеству. Спасибо. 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 До свидания.